метод, которым мы распространяем сознание Кришны. И третье, просад, раздача освященной пищи. Брахупада подчеркивал ее силу. Даже если кто-то не может понять философию, он может получить милость через просад. Он также говорит, что без этих трех столпов философии, через книги, практики, воспевания и милости просады. возможно и развивать движение. Если получается, они поклоняются божествам, предлагают Кришне и потом распространяют этот красад. Ну супер, но я жаль, но что если основа остается просто поклонение, и они не выходят, да, не да. делятся, то это становится как секта, просто в большом количестве все. То есть милость ну, не приходит. В таком сектанстве нет очень страшного, потому что этапы роста, они же... Сегодня акцентируемся на шастрах, завтра на поклонение божествам, это такие как маятник, оно, знаешь, общество тоже может шататься вот так, потому что что-то в тренде должно быть, да? Как-то завлекать людей в середине yeah. общества. Потом, как мне рассказывала Матаджи про Виндаун, она живет там, Артем. И она говорит, что в Индии есть туристические фирмы, свои местные, по Индии. И у них что-то должно быть в тренде, <laughs> чтобы весь народ оболванивать ну, по всей Индии индусам, что вот это самое святое место, вот это вот самое святое, и что туда надо ехать, и все, О, а там столько святых мест, что большинство людей даже не слышало, что они там такое название какое-то там, и толпы такие, там тысячи туристов, надо их завести, все они там зарабатывают, Но через год они говорят, вот еще одно самое а святое, да, еще одно самое святое место, и все туда, ну так вот манипулирует. И Вриндаван так и попал в этот список тоже. Что да? Вриндаван вот самое святое место. И все повалили во в Вриндаван. Понятия никто не имеет, что Вриндаван. Но туристическая фирма, она туда запустила людей. Идут такие в пиджаках всякие, такие разные люди, которые ну, в ишнолит, не имеют никакого отношения. Но они приехали, потому что это самое святое место. Ну, понимаешь, -то? поэтому и внутри сегодня Шастру будемо вчити, потім буде поклонятися божествам. Старші подумають, що от пора вже там, за корови, там, що. Торти з багатьох словів, да? ми якось не можемо весь торт з'їсти. Один слой, другий, третій. Пам'ятаєш, на Віннира про книги так говорив, що Самкірдана теж піріг. Сьогодні по вулицям, завтра по під'їздам ходимо, то й... проходить той період. Щось ж видумувати, якщо якісь нові, вже то не, те не працює. Через інтернет. Да, Тому це таке життя, ну. Поклані, так раді Бога, вони ж трохи. Ця хвиля пройде потім, да? потім цю волна. Ну остануться кваліфіціровані, які типу да, десь це усі авантюри. Так, да? Чим плохо, так? Да? Ну, если не так, Но не мы с... просто видим, что с этой авантюрой не остается никого. Никого не остается Нет никого. Тебе надо уже пуджарить, убирать, готовить, выходить на хоренам, вдохновлять всех и старших, и младших. То есть это результат того, что что-то проходит. Оно так не работает. То есть, если вы не понимаете, где Солнце, то тень, она ж не работает. Поэтому есть то, что основное внутреннее, есть что внешнее. Это не значит, что внешнее не нужно, Но если вы внешнее, поменялись внутренние, то, то, солнце от этого не появляется. Это надо понять. И когда все смешали, то это моя волна. Естественно, ничего не работает. Просто разрушение. Потому что карма отклонения, это просто делать ради делания. А философия отклонения, это просто изучать, не делая явно. То есть любая ваша деятельность, если она не связана с явной, она становится препятствием. Как изучение книг, так и просто делание ради дела. Вот и все, это факт. То есть не приходит милость ни тенанты, ни Чайтани, никто не слушает вкуса и чувствует его. И все становится развалино. Вот он и, вот и вот. Просто сейчас такая ситуация, что война, и поэтому в качестве заботы преданных. То есть как бы проповедь, она можно сказать. Ну хотя бы пробовать, через... Она просто приняла другую форму. Там через а? интернет. А были бы в городе Харькове, когда вроде не было войны, то у нас там из гоняло всех. Вы что, они вздумаете выйти? Нет. Потом одного выгнали. Оказалось, что он-то просто пришли слишком да, И все, и нет проблем. СБУ Боу пропал. Нужно было собрать барманический совет, которого когда не было. Вызвать сия Руси, развалить все под ноль. И только одного машину. Вот это война. Это просто все говорили. такая называемая помощь, так называемая старшина. Старших, которые а тя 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 тю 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 и все. И потом приезжает этот он, садится на место, причем уже три человека приезжало, старший предмет. Но... А у нас развивается сознание Кришны. Все говорит, а что вы, разв... а вы развитие называете? Количество, что у вас увеличивается? Нет, Нет, у нас... Ты ничего не видишь, как с Америкой, с Азией или с Антарктикой. Классно, это вообще не одного за У нас, кстати, развитие в Украине затормозился уже давно. я же говорю, как, ну, как, как, тебе надо не возникает, новых центров не открывается. Не знаю, я думаю, что просто проблема в том, что сейчас война много преданных. Тем более война, а перед этим войной я эти, могут... Зачем связаться это говорить? Это старший преданный ездит по всей Украине. Это... зачем вы это говорите? Да для кого? Ну, Простой ну, вопрос. Просто не хватает у людей ответственности, чтобы действовать. Это преданно всей Она... Украине ездит, он старший. То, поклонение То ничего плохого нету. То есть на упада хотел, чтобы была самое. Пантератрика одна из рельс, считается. Понятно, она второстепенная, Багут Марк более главный, более важный, но просто то самое. В связи с тем, что, опять же, тут есть война, там, и так далее. Ну, проповедь, она приняла другой характер. Есть кто-то все равно, он там... Из России Махарадж, самый популярный. Кияна самый популярный. Меньше, менее популярный. На другом месте. Ну, и тот, и популярный. Его уважают, кстати. Даже про, про, про все, что он там про Украину говорит, неправильные вещи. Но он, у него опыт и у него российская ядра там как на ладони, он это видит. И он говорит, вы знаете, в 90-е годы книги, книги рассмотрели-то на а ятра там как-то, ну, проповедь. говорил, что будете проповедовать, у вас будет все. все. Так было, да? Mm -hmm. То есть развить, развивать ятру не надо, сама разобьется Кришна там как-то ее развел. Потом дошло, что надо же ятрой заниматься, кроме того, что проповеди Бросили книги, ну, да, да, бросили, давай да. ятрой заниматься. Mm -hmm. И он говорит, те ядры он прочитывает, потому что он там много лезет, всех знает. Mm -hmm. И те кто проигнорировал проповедь, кто бросил, начали типа развивать ятру, они пропали. В России пропали ятры. Детям. И, это, просто, и что это значит, факт, что это факт позаботиться не, о преданных. не столетней давности. Это вот то, что происходит. Я говорю, что значит позаботиться о преданных? Что накормить? Квартиры им выдать? Не, а что, божеством, есть, божеством всех представляют? Есть такие четыре вида забот. Это тебе расскажут да, целые да, семена. Да, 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 они могут рассказывать про, про, про заботу. <laughs> Материальная, заботы. духовная, экономическая. Это чтоб они мир. слушали в а они экологическое... от получали вкус. Откуда они его получили? Нет, духовную заботу ну, ну, да. мы получаем. Мы слушаем лекции, да. это в да, фестивале ну, проходит. Это ну, духовная забота. Ну, что человек, он только... Я ходил, это самое, у меня дырявая обувь была, это самое, воспаленные, это самое. Я ходил босиком до того состояния, пока ноги не нагревались, так бегал там. Но... То есть, это, что забота нам не нужна? Ну, а, ты, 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 я не говорю, что мне там надо модные кроссовки, но какие-то нормальные, чтобы они не протекали. Это же опять, это ну. же не является тем. То есть если мы не видим, там что простые практически вещи не решаются, вот, там одежды, квартиры простые, да, не решаются, бытовые. Это говорит о том, что нет основы. То есть у нас нет этих семейных отношений, Господь не отвечает, мы не доверяем друг другу. И мы в это не вкладываемся. Все. То есть, и мы ничего не забота, она действительно разная. И то, что человека занимает Худжа, это тоже забота. Ну, конечно, если, он только, ну, если это его природа, то нормально, нет проблем. Mm -hmm. Но. Общество, понимаешь, у нас какая-то однобокая понятие ну -да, развития. Развитие да, – да. развитие, это значит быть браманом и самым чистым. тогда вот так мы будем развиваться. Mm -hmm. Это правильно. Но, но это, это маленькое количество людей, то есть это развитие будет и будет. Нет, типа, давайте ко да Кто у нас Браманы? Должны быть в движении сознания Кришны. Мы хотим, мы, мы требуем <с друг друга друг <с> возвышенных <восприятия> качеств, И вот это, ну значит. Да, постоянно да. мы требуем, мы хотим их видеть. Ну а да. общество развивается не только вверх, оно еще в сторону и вниз. То есть простые люди без всяких качеств, они могут сюда приходить, а -а -а. они может там любят Кришну, прочитали книжки, они любят Кришну, все, они ничему не следуют. Еще и так общество может развиваться вниз, а не только вверх, святых ну, воспроизводить. Понимаешь, тут сложный вопрос. А заботиться надо всех. Я о всех. О всех людях. И тех простых, и о браманах надо заботиться. браманах что там заботиться, они, они сами ничего не хотят. Очень выгодно о них заботиться. Микрофон, да? Микрофон. Да. Все слышали. Нам нечего скрывать. Поэтому Запись YouTube. Надо любить Кришну, потом полюбишь себя, потом полюбишь окружающих. И просто. А порядочек другой, я хочу, Порядочек другой. <сíck> <сíck> да, да, да. Сначала на ручи, то есть свое сначала ум, тело включи, а потом идет что? Вайшнава Сева. Если бы не перешелся на Махляму, Вайшнава Сева, ну, это уже а не даешь. Да, Какой любви к да, Кришне может если ты предан не любишь? Грозы, Почему он и говорит нектаре на столе, прийти пур когда вы полюбите, любви, да, вы полюбите преданных, вы полюбите Кришну. Нет, нет вариантов. Да, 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 да. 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 Обязательно про нарты не говорите. говорить перед, это перед любовью. А это очень жесткая вещь. Это преданный должен много отдать, много работать над собой. это кризис, Бабки Генмахара, что говорит, сумасшедший кризис. А таких мало людей, которые пришли. <рес> <Он рес> <говорит, що старший, рес> все хотят <хочуть> быть авторитетами, <рес> <рес> хотят старшими быть. А человек, который пришел в анархоневритель, он хочет быть слугой. Никем не хочет быть. То есть только слугой. Его говорят, старший преданный, он затыкает уши, как. Ему страшно. От этого страшный преданный. Вот этот кризис это признак анархоневритии. Потом уже про любовь yeah, говорите? Про... Санта очищение... Махараджи говорит, что без сатсанги, баджана Крие и анартхани не работает. Потому что анартхани вы можете только в семье пройти. Вы не можете за книжкой ее пройти или выдумать себе там что-то. Только так проходит. Поэтому, если мы говорим о том, что у нас нет сатсанг, забудьте про баджана крия и анартхани то... У нас Это есть. просто комедия. Средиземноморожен или сатсанга. Да. хоть раз в год. Ну хоть раз в год, хорошо на своем уровне он... он анализирует только так, как он анализирует. Ты ему ничего не расскажешь? Да, ему рассказывать. Да. Но мы как раз обсуждали и утро тема, которая была сегодня освещена, да? Позиция была другая. Но к счастью, Гуру, услышал милость и все, как говорится, вернулось на круги своя по милости. Класс. Опять-таки, если мы требуем друг от друга чего-то, значит у нас нет отношений. Нет, ну что значит требовать? Мы же должны обсуждать. Правильно. Обсуждать. Если, человек, и... если человек не самокритичный, нет. я спрашиваю. А это первая болезнь. А это так. же нет с То есть сатсанга это только с равными да. науками. Если он не самокритичный во-первых, Во это значит в навизии не было. Это однозначно. Конечно, а второй его будет критиковать как зеленого, потому что если ты сам себя не критикуешь, а только отбиваешься, да? сам себя свои, не рассказываешь свои там, недостатки, то да, ты, типа крутой. И никогда про не признаешься в своих грехах, скажем так, да, то тебя будет долбать просто, совсем найдутся, обязательно будут. То есть, если ты не самокритичный, значит тебя будут критиковать. Как только ты по чуть-чуть самокритику выпускаешь из сердца, так сказать, смотря уже так полегче, потому что он же признается, получается, то, что мы, и так знали, что он, а он, видишь, Правда <связан> говорит о <за> себе теперь. <связан> Но я же говорю, что в сатсангу могут ступить только на, хотя бы вступить на ступень Матхьян. Только они могут зайти в сатсанг. Это... Другие не могут. И это невозможно. Для меня вот это а, администратор, это, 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 это первый признак. Вот если он, у него есть какая-то нотка самокритики, вот ну, с этим человеком уже можно. Ну, правда, такой правдивый, не какой-то там. А если он такой защит, в крепости сидит, и типа все такие, а он потому что он админресурс, и он все может. <связан> Дядя, и это... так к нему не подойдешь, так Дядя, не подойдешь. Это все просто проверяется да. в философии. То есть что, какая у нас цель и что мы делаем? И тут все сковывается очень быстро. Потому Что другого-то ничего нет. То есть он выполняет.